Всім привіт! У минулому відео ми разом з нашою керівницею відділу легалізації іноземців в Польщі вже розглянули актуальні зміни при подачі на карту побиту у 2025 році. А сьогодні Анастасія поділиться трьома реальними історіями з власного досвіду, які показують, з якими труднощами можна стикнутися при подачі на карту побиту і як ці труднощі подолати. Привіт, Анастасія! Замуж такой, в мелкому виду. Анастасия, расскажи пожалуйста, ласка, какие у тебя были такие топ 3 интересные выпадки с твоими клиентами при подаче на карту по Первое, о чем хочу, так первое, что мне попадает сразу в голову вот, из истории, это как раз недобросовестные работодатели, у которых мои клиенты работали ранее. Например, с чем чаще всего я сталкиваюсь, это с налоговыми декларациями я хоть и юрист, но какие-то азы бухгал бухгалтерских каких-то моментов я знаю. Я помогаю своим клиентам в случае чего различать их налоговые декларации, то есть рассчитывать. Но часть, очень часто сталкиваюсь с тем, что а за работника не платились налоги, работник даже об этом не знает. То есть человек работает, подвергает себя каким-либо опасностям, которые могут повлечь да, вред здоровью, потеря работоспособности и так далее, и даже не сможет воспользоваться медицинскими услугами, потому что даже не подозревает о том, что за него не платятся налоги. Я всегда могу это проверить, я всегда могу помочь своему клиенту, также наказать его недобросовестного работодателя. И работаю только с теми людьми, в которых я уверен Можно какие-нибудь прикладные Пример. У меня есть группа «Люди с гражданством Грузии». Они работают на известную компанию по трудоустройству, в данном случае не буду называть, чтобы да. не было негативной рекламы. И вот они ко мне обратились за помощью на подачу на карту. Когда мы начали готовить пакет документов, мы обнаружили такую вещь, что в качестве премии в их налоговые декларации вписывали их детей, за что те получали денежные средства от государства. Когда мы начали, когда мы выяснили эту ошибку, получается так, что без ведома иностранца он был втянут в мошеннические действия, которые несут уголовную ответственность. Сейчас мы защищаем права данного сотрудника, а мы доказываем государству польскому о том, что это было сделано без его участия, он об этом не знал, и он готов вернуть все денежные средства, которые получены незаконным путем, а также больше такого совершать не будет, потому что в дальнейшем данный человек будет сотрудничать с нами честными, хорошими, порядочными юристами и компаниями. Доброго дня, меня зовут Владимир. В данный момент я нахожусь в офисе фирмы Group Working связку с подачей на карту ПБТ. Дану фірму мені порадили мої знайомі. Вони спрацювали з даною фірмою, залишилися задоволені результатом. Весь пакет документів був заздалегідь, підготовлений працівниками офісу. Я сьогодні прийшов просто ставити підписи потрібні і відправити з дівчатами до жоду на подачу. А якщо працівник подався на карту побиту сам або через іншу компанію, а тільки потім прийшов до нас в нашу компанію на роботу. Для нас для професіоналів свого діла немає нічого неможливого. Ми беремо вже дійство действующее... дела мы помогаем довести его до конца и даже если сотрудник принял решение уволиться с нашей компании несмотря на это мы помогаем дальше закончить свое дело исключительно в положительном русле то есть доводим дело до конца до положительного решения чтобы так или иначе наш сотрудник или уже не наш сотрудник получил свой вид на жительство потому что мы ответственны за свои действия а тоже, может, какая-то ситуация была с каким-то спортивником? Да, была ситуация. Работника звали Сергей. У нас с ним был замечательный контакт. А в связи с тем, что у него было ухудшение по здоровью, не, никаких травм, ничего, он через, с нашей помощью подался на карту. Мы сдали отпечатки пальцев, и буквально через три месяца он принял решение закончить с нами сотрудничество и уехать обратно на родину. Несмотря на это, мы, взявши на себя ответственность с самого начала, довели его дело до положительного решения. Сергей получил карту на три года и дальше занимается своим здоровьем, имея вид на жительство. І я думаю, что он к нам вернеться, тому що ми очень дружелюбні і всегда готові сотрудничать далі. У вересні Сергій звернувся до нас із запитом на отримання карти побуту у Польщі. Ми одразу взялися до справи, проконсультували, зібрали повний пакет документів. Подавався з допомогою агента Юлії. Момент моєго до кнів і до подачі на карти пройшов прошовсього місяць. Ми супроводжували Сергія на кожному етапі, відповідали на всі запитання та контролювали кожен крок. А сьогодні, менш ніж за півроку, він вже отримав свою карту побиту на три роки. Групворкінг це команда, якій можна довірити своє майбутнє. З нами легалізація це просто. А наприклад, може якась історія, що е, ми допомагали нашим працівникам з якимись питаннями, які не стосуються карти побиту. Я одразу хочу сказати любому нашому співробітнику ми даємо повноценну юридичну консультацію, яка може касатися не только на життя, а також зміни рішення. Смена прав, в данном случае чаще всего это белорусский, украинский, на польский, потому что есть закон, когда ты проживаешь больше 185 или 6 дней на территории Евросоюза, ты обязан поменять права. Да? Это может быть по апелляциям, если человек получил негативное решение, это может, это может быть все что угодно, даже каких-то деяниях по всей территории Польши. Мы всегда придем на встречу, поможем, это наши сотрудники, это наша ответственность, мы рады им помочь, это наша работа. А было такое, может, в середину ночи звонок, казалось, помогите? Конечно, было. Должна сказать, что профессия юриста как дружба, понятие круглосуточное. Может случиться все, что угодно у каждого из нас и днем и ночью. То есть мы никогда не отвернемся и ночью ответим, и рано, и вечером. Если мы будем уверены, что звонок не срочный, конечно. Мы уважаем личное время каждого и даем возможность ответить себе и другим чуть-чуть позже. Тоже мужики с Конечно, у нас даже не был, есть до сих пор этот сотрудник, его зовут Андрей, не буду называть фамилию. Обратился к нам в первую очередь за юридической консультацией для себя, своей жены и своих детей. Так как он хотел всю семью перевести в Польшу, у него была работа с нашей компанией, он был в нас уверен, почему нет, мы всегда поможем. Но первое, что мы ему посоветовали, это податься на карту опыта, это получить самому вид на жительство, чтобы потом могла получить вся его семья с нашей помощью или не с нашей. Вследствие чего, увидев наш профессионализм и подход к делу, Андрей даже еще до получения вида на жительство сразу обратился за консультацию по смене прав водительского удостоверения на, с украинского на польское. После консультации буквально через неделю мы подали все документы и через полтора месяца Андрей счастлив, забрал и карту побыта, и свои права. Дальше мы ждем его семью. Привет, меня зовут Алина. Я бухгалтер со статусом УКР в Польше. Даже мне, как бухгалтеру, было очень трудно собрать полный пакет документов самой. Поэтому я обратилась к специалистам из компании Group Working. Мне объяснили все процессы и быстро собрали необходимый пакет документов. Уже через три недели с момента моего обращения документы были поданы. Зараз я ожидаю свою першу и і специалиста Юліану за моїх и за легкої подачу. Як бачимо, навіть у найскладніших ситуаціях можна знайти рішення, якщо поряд кваліфікований фахівець. Я всім дякую Анастасії за те, що поділилися з нами такою інформацією з особистого. за особистими може, якимось питаннями до Анастасії щодо легалізації також можете звернутися. Її контактний номер ми залишимо в описі. Якщо у вас якась трудна ситуація, ми завжди раді вам допомогти. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, ставте вподобайки. Ділітеся цим відео зі своїми друзями, можливо, їм теж потрібна допомога. І до зустрічі в нових відео. Пока!